Постоянная боль в спине после чихания. Почему это происходит? Сегодня с вами я, Ручко Алексей, врач Центра здоровья и долголетия. Я принимаю в городе Уфа. Так вот, чихание – это такой высокоэнергетичный рефлекс, когда напрягаются мышцы грудной полости, соответственно, напрягаются, возникает давление в легких и воздухом вымывается. Ну, все знаете, как мы чихаем, да? Но почему же при этом состоянии возникает все-таки боль в спине, причем она не проходит? А дело в том, что боль в спине – это общая адаптивная реакция нашего позвоночника, то есть организм, позвоночник приспосабливается к определенным условиям. И в данном случае мышцы у человека, ну не просто так они спазмируются, вообще чаще всего спазмируются не те мышцы, которые тренированные и сильные, а те, которые слабые, которые гипоподвижные, которые слабенькие. И вот они как раз и настроены на вот этот вот мышечный спазм. Ну то есть по факту получается так. Человек чихнул, и у него спазмировали слабые гиподинамичные мышцы, то есть которые малоподвижные. Но они не просто гиподинамичные. Значит, в этом состоянии, значит, в этом месте у него еще есть дополнительные какие-то проблемы. Либо протрузии там есть, либо проблемы с дуготрочатыми суставами. То есть на пустом месте спазм не возникает. Так что же делать, если возникла такая ситуация? Человек чихнул, у него сразу заболело и при этом не проходит. Ну, обследоваться, обратиться к специалисту, потому что там может быть как просто мышечный спазм такой длительный, просто из-за того, что мышцы не тренированы. Либо там, как я уже сказал, могут быть, этот мышечный спазм может стабилизировать какие-то проблемы. Это та же самая протрузия может быть в этом месте. Либо, как я уже сказал, спондилоартроз, это проблема с дуготрочатыми суставами. И вот это вот надо выяснить. То есть специалист направит на МРТ, на МРТ сразу будет видно. Там либо это, либо то. И там, соответственно, начать соответствующее лечение. Если это мышечный спазм, то это самое простое. То есть человеку назначаются определенные препараты, и после препаратов назначаются определенные упражнения, которые позволят укрепить эти гиподинамичные мышцы. Если же там есть уже проблемы с органическими изменениями, то есть это грыжа, протрузии, как я уже сказал, то необходимо восстанавливать эти межпозвонковые диски. Потому что если их не восстанавливать, если их как-то не стабилизировать, то в любом случае эти мышечные спазмы будут продлеваться, потом как будут рецидивы. То есть у человека, допустим, не будет чих какой-то, а просто он простынет, допустим, или переохладится, у него опять будет мышечный спазм на том же самом месте. Поэтому разбираемся, идем к специалисту, разбираемся, лечимся, восстанавливаемся. Сегодня был с вами я, Ручко Алексей, врач Центра здоровья и долголетия. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Пока.